В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск Амшек Пшара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Судебная система должна стать реально независимой. Встреча президента с судьями. Рассмотрели 6 вопросов повестки дня. Репортаж с заседания правительства. Ждали 4 года. В Очамчире открылась центральная библиотека. Вопросы, касающиеся кадровой политики, качественного осуществления правосудия, эффективность проводимых судебных реформ, состояние дел по организационному и ресурсному обеспечению обсуждались на встрече президента Рауля Хаджимба с судьями всех уровней – Верховного, арбитражного, военного и судьями районных судов. Подробности встречи расскажет Елена Лолуа. Судебная реформа запущена, отметил президент Рауль Хаджимба, открывая встречу. Учрежден Конституционный суд, высший судебный орган конституционного надзора. Изменены сроки полномочий судей. Судьи Конституционного суда будут избираться на 15 лет без права переизбрания на следующий срок. Судьи судов общей юрисдикции и арбитражного суда на 10-летний срок. Мы увеличили срок полномочий судей, чтобы обеспечить независимость судей при отправлении правосудия и повысить гарантированный Конституцией уровень судебной защиты прав, свободы и законных интересов граждан. Улучшилось материально-техническое обеспечение судей. Существенно возросла оплата труда. Теперь к основному окладу будут плюсоваться надбавки за выслугу лет, ученую степень, квалификацию и звание. Нам также удалось значительно увеличить размер бюджетных ассигнований на содержание судебной системы. В 2016 году он составляет уже более 183 миллионов рублей против 45,5 миллионов рублей в 2015 году. В среднем размер заработной платы судьи увеличен на 262%. Закон обязывает судей декларировать свои доходы. Изменились также не только сроки и штатная численность, но и требования к самим судьям, стаж работы, квалификация и возраст. Вводится новый порядок отбора кандидатов на должность судей на конкурсной основе. Квалификационная коллегия судей и экзаменационная комиссия судей должны обеспечить профессиональный отбор кандидатов на должность судьи с высокими моральными качествами. Рассчитываю, что своевременно будут сформированы состав и регламент Совета судей, квалификационной коллегии судей и экзаменационной комиссии судей. Усовершенствованы механизмы отправления правосудия в арбитражном суде, сказал Рауль Хаджимба. Введение института кассационной инстанции в арбитражном судопроизводстве обеспечит лицам, участвующим в деле, реализацию их прав на обжалование судебных актов, не вступивших в законную силу, что, на наш взгляд, приведет к более эффективному разрешению экономических споров и иных дел, отнесенных к законодательствам компетенции арбитражного суда. Председатель Верховного суда высказал убеждение, что судебная реформа качественно улучшит отправление правосудия. Это действительно начальный этап, который будет обязывать многих нас, судей, к тому, чтобы более ответственно относиться к исполнению своих служебных обязанностей. У руководства Верховного суда действительно сейчас стоит нелегкая задача в плане ужесточения подбора лиц, которые будут приниматься на любые должности, кроме судейской, в аппараты. Одна из проблем, требующих безотлагательного решения, это создание надлежащих условий работы судей. Поскольку увеличены штатные единицы, то судьям придется ютиться в отведенных помещениях, а многие районные суды располагаются в ветхих и полуразрушенных зданиях. Вопрос, который нас волнует, это помещение, вы это без нас знаете, потому что введение новой инстанции, оно повлекло за собой увеличение более чем в 2 раза нашего штата. И мы должны в течение 6 месяцев это как-то решить, хотя бы временно решить наше размещение. Еще одна проблема, на которую обратили внимание президента судьи, это отсутствие архивной комнаты. Президент пообещал ускорить строительство Дома правосудия. Существует проблема и с исполнением судебных решений. Судьи ждут от парламента закона о судебных исполнителях. Этот институт будет нам в помощь, говорят судьи. Министр юстиции сообщила, что с марта этого года министерство займется формированием службы судебных исполнителей. Мне в любом случае придется обязательно согласовывать вопросы с судейским сообществом, потому что
мне самой трудно сориентироваться, на самом деле, Министерству юстиции, какое количество исполнителей надо, какие структурные подразделения лучше предусмотреть в районах, какой штат нужен. И, конечно, как вы отметили, очень серьезный вопрос – это вот кадры. От судебной реформы общество ждет повышения авторитета власти и качества отправления правосудия. Судебная система должна стать реально независимой, профессиональной и избавленной от коррупции, резюмировал президент. Елена Лоло, Беслан Джинджоля, Абхазское телевидение. Очередное рабочее совещание состоялось в кабинете министров. Члены правительства обсудили 6 вопросов повестки дня, касающихся различных аспектов социальной жизни. Какие именно, в репортаже Беллы Кварчия. На заседании рассмотрели вопрос о компенсационных выплатах вкладчикам Сбербанка Абхазии в 2016 году. Компенсации будут выплачиваться лицам, сделавших вклады в Сбербанк до 14 августа 1992 года. Согласно распоряжению, их смогут получить 3 категории граждан из числа прошедших регистрацию с 1 апреля 2003 года по 20 декабря 2014 года. В этой категории несколько подкатегорий. Это граждане, родившиеся до 70-го года включительно, семьям погибших в Отечественной войне народа Абхазии 92-93 годов, участникам Великой Отечественной войны 41-45 годов и их наследникам, инвалидам Отечественной войны народа Абхазии 92-93 года и их наследникам и наследникам граждан, родившихся до 1960 года включительно. Вторая категория из числа прошедших регистрацию вкладов с 1 января по 31 декабря 2012 года гражданам, родившимся до 1960 года включительно. Третья категория из числа прошедших регистрацию вкладов с 6 апреля по 29 мая 2015 года. В этой третьей категории тоже несколько подкатегорий. Это граждане, родившиеся до 50 года включительно, семьям погибших в Отечественной войне народа Абхазии, участникам Великой Отечественной войны 41-45 годов и их наследникам, инвалидам Отечественной войны народа Абхазии и их наследникам и наследникам граждан, родившихся до 1990 года включительно. Правительство утвердило новый состав комиссии по регистрации и выплатам вкладов, а также состав Фонда социального страхования и охраны труда республики. По озвученным данным, пособие по рождению ребенка для неработающих матерей сегодня составляет 10 тысяч рублей, а для работающих эта сумма равна 13,5 тысячам рублей. Наше государство, несмотря на все трудности, на это идет и помогает. Тем самым говоря, что все имеющие возможности в этой связи пользуются. Затем участники заседания положительно решили вопрос о списании цитрусовых насаждений в селе Гумиста Сухумского района, о передаче бланков общегражданских внутренних паспортов гражданина Абхазии и бланков вида на жительство в МВД проинформировал правительство и юрист Кабинета министров. Согласно данного распоряжения предусмотрена передача Министерства внутренних дел 190 тысяч бланков общегражданского паспорта. Но это не весь тираж, и, часть тиража находится в хранилище в другом месте, учитывая стратегическое значение данных бланков, они, соответственно, не хранятся только в одном месте, это то есть специально так предусмотрено. Обращаю внимание, что сама продукция уже получена нами в прошлом году, она хранится в надлежащих условиях. Глава МВД Леонид Зябшба заверил министров, что бланки новых паспортов находятся под надежной охраной. Члены правительства также рассмотрели вопрос о назначении Батала Тарба заместителем министра экономики Абхазии. Правительство единогласно утвердило его кандидатуру. Белла Кварчия, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. С рабочим визитом в Карачаево-Черкесской республике находится делегация из Абхазии во главе с секретарем Совета безопасности республики Мухаммедом Килба. В составе делегации советник президента Абхазии Владимир Зантария, министр культуры и охраны историко-культурного наследия Эльвира Арсалия, председатель Государственного комитета по молодежной политике Алиас Савицба. Делегацию принял председатель правительства КЧР Руслан Казаноков. Затем прошла встреча в Министерстве культуры КЧР, по итогам которой состоялась совместная пресс-конференция. О встречах в Черкесске был снят сюжет нашими коллегами, журналистами канала «Вести Карачаево-Черкесии». Предлагаем его вашему вниманию.
Делегацию из Абхазии в кабинете председателя правительства встречали подарками. В дар гостям были переданы сувениры в этническом стиле, выполненные руками студентов Республиканского колледжа культуры и искусств. В свою очередь, члены делегации также привезли подарки: картину с видами Абхазии, предназначенную для главы республики, а также посох, символизирующий крепость духа. Ранее делегация из Карачаева-Черкесии во главе с премьером Русланом Казануковым с официальным визитом побывала в Абхазии. Там были обсуждены предстоящие мероприятия на этот год, которые будут проходить в рамках соглашения о торгово-экономическом, научно-техническом и культурном сотрудничестве между правительствами Карачаева-Черкесии и Абхазии. Нынешний визит гостей стал еще одним свидетельством тесного взаимодействия между республиками. Наши взаимоотношения в разных приоритетных направлениях они вступают в очень интенсивную свою фазу развития. Это очень хорошая тенденция. А сейчас еще больше радует, вдвойне радует то, что благодаря такому очень плодотворному взаимодействию Министерства культуры Карачаево-Черкесии, Министерства культуры Республики Абхазия, наши деятели культуры, ваши деятели культуры получают дополнительную возможность для обмена опытом. Члены делегации подчеркнули, республики тесно связаны культурными, родственными, историческими отношениями, и действующее соглашение о сотрудничестве нужно наполнить реальным содержанием. Главная задача, чтобы все договоренности перешли в конкретные действия. Мы проработаем план уже о том, что мы проведем именно в 2016 году. И то, о чем мы с Мадиной Сергеевной говорили в ее приезд в Абхазию, Дни Карачаева-Черкесии в Абхазии и Дни Абхазии в Карачаево-Черкесии. Я думаю, что это очень интересный проект, который в течение одного дня сможет показать и ваше культурное многообразие, и наше здесь. Хотя на самом деле оно длится давно. Все наши усилия направлены на то, чтобы сохранить нашу культуру, родственную культуру, как предмет нашей идентичности, как часть кавказской культуры, как частицу мировой культуры. У нас запланирован и фестиваль Фазиля Искандера, который впервые проводился в Республике Абхазия в прошлом году. В этом году он уже будет второй раз и в Абхазии, и у нас. Мы планируем выставку абхазских художников из филиала Музея Востока. Мы планируем перекрестные дни культуры. На встрече собравшиеся выразили уверенность, что все договоренности о стратегическом партнерстве, в которых в том числе прописаны культурные аспекты, будут воплощены в жизнь. Шерифат Лепшукова, Рашид Токов, Вести, Карачаево-Черкесия. Итоги работы за 2015 год подвели в администрации Гулрипского района. В заседании актива приняли участие руководители всех служб района и депутаты Народного собрания. Подробности в репортаже Ренаты Шакая. Об итогах работы за 2015 год доложили руководители финансово-экономического отдела, отдела образования, начальник Гулрипского рода. Как следовало из докладов, доходная часть бюджета за отчетный период выполнена на 89,8% с учетом дотаций из республиканского бюджета. Собственные доходы без учета дотаций составили 113%. По сравнению с 2014 годом рост собственных доходов составил 10%. Дополнительно в бюджет района поступило более 500 тысяч рублей. Из 10 видов налогов план выполнен по 6 видам. Не выполнены планы по таким налогам, как налог на прибыль предприятий и организаций, платеж на пользование лесным фондом, земельный налог, налог на имущество. Расходная часть бюджета была выполнена на 87,4%. При плане 135 миллионов 377,1 тысяча рублей. Фактически расходы составили 118 миллионов 377,4 тысячи рублей. Исполнение бюджетных обязательств произошло по всем разделам из-за недофинансирования дотации из республиканского бюджета. В течение отчетного периода сеть образовательных учреждений претерпела небольшие изменения в связи с малокомплектованностью и аварийным состоянием здания, и в целях оптимизации образовательного процесса была закрыта школа в селе Маршанев. Учащиеся были приведены в Скэбын и Катикэт. Сегодня в районе 14 образовательных школ. На их подготовку 2015-2016 учебный год администрации Гулрипского района выделено более 900 тысяч рублей. Большую помощь в ремонте армянских школ оказывают представители армянской общины. Детсад «Солнышко» нуждается в капитальной реконструкции. После ремонта он сможет принять не более 600-700 детей, что почти полностью могло бы снять проблему нехватки мест в детских и дошкольных учреждениях. Отдел образования
систематически направляет и корректирует работу методических объединений по школам района. Совместно с руководителями методообъединений школ проводилась большая работа по актуальным вопросам совершенствования учебно-воспитательного процесса. Проводилось обсуждение особенностей используемых в школах учебников, применение в учебном процессе технологий современного образования, личностно-ориентированного обучения. За отчетный период в Гулерибском районе зарегистрировано 71 преступление, раскрыто 57, что составляет 82% раскрываемости. Как сообщил начальник РУВД Гулерибского района Дмитрий Гуланзе, по результатам работы 2015 года нераскрытыми остаются 14 преступлений. Удовлетворительной назвал работу служб района, подводя итоги заседания актива глава администрации Аслан Барадели. Все взятые на себя обязательства район в целом и в частности выполнены. Бюджет выполнен на 113,2%. У нас поступлений на 5,5 миллионов больше запланированных. Но казус в том, что те поступления, которые приходят у нас свыше бюджета, мы не можем тратить их по собственному усмотрению. Глава администрации Гулерибского района выразил надежду, что показатели по всем направлениям улучшатся. Рената Шака, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. В Очамчире открыли для читателей Центральную библиотеку отдела культуры администрации района. Этого события здесь ждали 4 года. Планы у директора и сотрудников библиотеки большие. Об этом репортаж Амры Амичба. Люди перестают мыслить, когда перестают читать, сказал как-то французский философ. Общение с книгой помогает человеку развиваться и совершенствоваться. Но в век компьютеров и высоких технологий посещение библиотеки, к сожалению, становится большой редкостью. Сделать Центральную библиотеку культурным центром Очамчиры – вот главная цель ее директора и сотрудников, которую они озвучили на торжественной церемонии открытия. Для этого созданы хорошие условия. Теперь библиотека размещается в капитально отремонтированном помещении. Ремонт был завершен еще 4 года назад, но из-за отсутствия инвентаря открытие библиотеки откладывалось. Благодаря помощи администрации Очамчирского района приобретено все необходимое. Наша библиотека неоднократно меняла адрес, но материально-техническая база никогда не соответствовала ей. А вот сегодня наша библиотека приобрела свое достойное место. И это благодаря наших руководителей, которые стоят рядом с культурой, поддерживают ее и знают, что культура – это жизнь. В старом помещении библиотеки было более 50 тысяч экземпляров книг. Но при переходе в новое здание сотрудники провели инвентаризацию. Больше половины книг оказались устаревшими и ветхими. На библиотечных стеллажах разместились издания, прошедшие перерегистрацию. В библиотеке 2 отдела – книги для взрослых и детей на абхазском и русском языках. По внеклассному чтению, которое нам задают в школе, не всегда в школьных библиотеках есть эти книги. Поэтому мы будем приходить в эту новую библиотеку, чтобы взять эти книги. С открытием библиотеки, безусловно, жители нашего района, в особенности это дети, школьники и студенты, уверены в том, что они неоднократно будут посещать эту библиотеку, потому что здесь хранится большое количество экземпляров, книг. Поздравить коллектив с открытием обновленной библиотеки в Очамчиру приехали коллеги из районных библиотек республики. Для первых зарегистрировавшихся читателей библиотекари подготовили книги в подарок. Амра Амичба, Беслан Шхинджерия, Абхазское телевидение. В Галском районе начались ремонтные работы дороги, связывающие села Хяцха и Пчара, сообщает студия Гал-ТВ. Полотно давно нуждалось в восстановлении. Теперь дорога протяженностью 32 километра будет выложена новым асфальтовым покрытием. Ремонт взяла на себя фирма «Абхазрегионстрой». Специалисты фирмы будут выполнять все виды работ, начиная от производства асфальта до его укладки. Дорогу планируется сдать уже в середине мая. Мы имеем хорошие специалисты, квалификационные специалисты, которые работают на своих местах, начинают от производства асфальтобетона и до укладки, и его завершения. Естественно, те виды работы, которые мы выполняем, обочины, кюветы, все это включая наши дорожные работы.
Благотворительный фонд «Абхазия» при финансовой поддержке Дома Москвы в Сухуме продолжает оказывать помощь сельским школам. В рамках акции представители фонда подарили Тамышской школе-интернату компьютерную технику. Компьютеры, принтер, проектор, колонки – это то, что так не хватало Тамышской школе-интернат. Сегодня здесь учатся около 70 детей. Занятий по информатике, а в частности на компьютере, у них практически нет. Ведь несколько старых компьютеров, которые у них стоят в классе, уже давно не работают. Но теперь у детей появилась возможность заниматься на новых и полностью укомплектованных компьютерах. А самое главное, они теперь смогут готовиться к различным презентациям во время уроков. Такой подарок руководство школы считает бесценным. Я хочу выразить огромную благодарность от всего нашего коллектива. Мы эти подарки давно не получали. И вот сейчас это просто как-то неожиданно, но мы очень рады. Подобную акцию фонд Абхазии уже проводил в ряде школ страны. Например, в 1-й и 2-й галских школах, в Атарской школе Чемчирского района, а также в школах столицы. В планах учредителей фонда обеспечить компьютерной техникой еще 4 школы. Благотворительный фонд Абхазия смог воплотить этот проект во многом благодаря поддержке Дома Москвы. Мы начали эту программу еще позапрошлом году, и она успешно у нас была продолжена в прошлом году. На следующий год мы планируем, заявка наша планирует обеспечение компьютером Белогрибского района, и мы думаем, что мы сможем поработать по обеспечению школ методической литературы, и также с благотворительным фондом Абхазия. Для того, чтобы обеспечить определенную школу необходимой техникой и учебниками, в благотворительном фонде Абхазия сначала собирает информацию о том, где в первую очередь нужна помощь. Затем анализирует ситуацию и организовывает акцию. Хотим отметить то, что правительство Москвы и Дом Москвы в частности, они очень положительно отреагировали на нашу просьбу. И этот проект имел старт в позапрошлом году. Тамышская школа-интернат всегда была очень качественной школой и выпускала очень хороших выпускников для нашей страны. Основная функция фонда – помогать малоимущим семьям, особенно где есть школьники, а также оказывать поддержку желающим получить среднеспециальное образование и рабочие профессии, так необходимые сегодня в селах и городах нашей страны. По словам сотрудников фонда, в ближайшее время они планируют оснастить компьютерами еще ряд школ восточных районов Абхазии. Сария Смыр, Тимур Гувохия, Абхазское телевидение. И о погоде. По сообщению гидрометеослужбы, на территории Абхазии ожидается облачная погода, возможен дождь. Температура воздуха ночью плюс 4-6, днем плюс 12-14 градусов. Информационный выпуск завершен. Я прощаюсь с вами. До встречи в эфире.